Nissan Pathfinder 17 года. Вот его год. Вот передняя крышка, левая сторона, все хорошо. В общем, меняем цепь ГРМ. Растянулся цепь, вот правая сторона, изнашивается передняя крышка. Как бы это так, наверное, придумано заводом, чтобы износился. Ну, нам повезло, канал целый. Идет на ванну смазка. В общем, вот такая история. Вот цепь. Якобы она усилена, нового образца, но ни хрена. Вот помпа вращается, натяжитель вышел уже, все, не может натянуть цепь. В общем, купил Nissan, ремонтируй сам. Как говорится, просто Nissan.